face. Всем привет, дорогие друзья, с вами Fireball. И я сделал новую рубрику на канале на тематику механизмы. Да, я буду строить механизмы в Майнкрафте. Я не знаю, если, допустим, точно такие же механизмы будут, то отпишитесь в комментарии и не судите строго, грубо говоря. Итак, в этом видео я буду рассказывать, как построить вот такой вот камин, электрокамин, да. Так, вот давайте нажмем на рычаг, и мы видим, что вот эта хрень вот там на адском камне она загорелась. Давайте еще раз нажмем. Так, все, выключилось. Итак, давайте покажу, как же его строить. Для этого нам понадобится редстоун, красный факел, выбрасыватель, ну или раздатчик, там, я не знаю, вот это, по-моему, раздатчик, это выбрасыватель. Затем нам нужно будет, где же эта штука-то? Решетку для декорации, затем адский камень, для того, чтобы огонь горел, и железные блоки для того, чтобы можно было из чего не построить. Я не знаю, если вы самоубийцы, то вы можете построить из дерева, не знаю, там кому как. Так, значит, строим вот такую вот арку, ломаем 3 блока. Самое главное, забыл липкий поршень. Ставим вот тут вот липкий поршень, сюда ставим адский камень. Затем на липкий поршень ставим раздатчик. Отводим от рычага. Вот здесь будущий рычаг будет стоять. Где же он? Вот он. Вот здесь вот поставим рычаг. Отводим от него редстоун. Проводим по раздатчику. Спускаем вниз и ставим факел. Так. Такая хреновина у нас получилась. Теперь вот так вот делаем. Как вот так вот. Ну и давайте для декорации поставим еще 3 решетки. Да. Так, все. У нас все готово. Ну давайте ночью как-нибудь эпичнее смотрится. Давайте зажгем уже. О, господи. Фейл. Забыли загрузить фаерволы. Так, ну всякое бывает. Аллилуйя. Аллилуйя. И можно также баланса включать, выключать. Опа. Пока в какой степени не сломаем этот гребаный механизм, пока фаервол не кончится. Давайте посмотрим, как раз сколько осталось. 50 штук, а тут 33, это сколько уже я играл им. Ну что же, с вами был Fireball, и это мое первое видео на тематику механизмы. Не судите строго, лучше подпишитесь и поставьте лайк. Всем удачи, всем пока.